Но с 4 по 8 апреля в Якутске пройдет чемпионат Якутии по хоккею с шайбой. Сильнейшие сборные приедут в столицу. Как правило, это команды из крупных городов. Однако, как сообщили организаторы турнира, алданские и ленские хоккеисты впервые за долгое время не смогут приехать на соревнования. У ленчан не нашлось источника финансирования, у алданцев некому играть. Тем не менее, турнир состоится. О том, как готовится сборная Нерюнгринского района, рассказывает Тамара Игнатьева. Перед тренировкой самое главное – это настроение. Если нет настроения, надо домой идти. В хоккее без определенной доли таланта не обойтись, но тренировки – это первостепенное. Тем более, что только на тренировке можно элегантно, как Датсюк, уходить от имитаторов защитника и мощно, как Овечкин, расстреливать пустые ворота. Все начинается с разминки. Нет разминки – нет спортсмена. Опять же, только тренер знает, как правильно, в том числе и как правильно разминаться. У полководца сборной по хоккею Сергея Суворова те же принципы, как и у легендарного однофамильца. Всякий воин должен понимать свой маневр. Посмотреть, где узкие места есть, прикинуть, кто где будет играть и по порядку по какому, потому что это тоже влияет сильно выход на площадку той или иной пятерки, да, против определенного соперника. Посмотреть функционал на сегодня игроков, как кто готов. В сборную района были отобраны лучшие игроки из 4 местных команд, возраст которых от 15 до 32 лет. Но самое главное здесь – все они воспитанники местного хоккея. Иван Регуш на льду с 3 лет. В данное время выпускник Нерюнгринской школы хоккея тренирует в Москве юных вратарей. Специально для игры на республиканском чемпионате он приехал поддержать свой район. Иван говорит, что для вратаря главное уметь быстро реагировать и подолгу держать свои мышцы в напряжении. Именно поэтому голкиперы в хоккее тренируются не так, как остальные игроки. В зале в основном работают на реакцию, там, с мячиками, лесенки, а на льду уже отрабатывается там, диагонали, к примеру, тактические упражнения, реакция, все, движение в воротах, как бы ловкость шайбы. Все вырабатывается. Реактивный нападающий сборной Артем Вышеславцев, в этом году получивший диплом горного инженера, льду посвятил 20 лет. Прошлым летом ему довелось сыграть за сборную Маккаби в Иерусалиме весьма успешно, уступив лишь канадцам и американцам. Перед большой игрой у хоккеиста особых примет нет. Борода, потому что просто имидж такой. Настраиваюсь перед игрой, элементарно музыку послушаю, там, с парнями пообщаемся, там, какой-то план накидаем на игру, какие-то там действия в определенных моментах. И так ничего. Результаты подобных тренировок сборной Нерюнгри по хоккею не заставляют себя ждать. Хоть бронза в прошлогодних республиканских соревнованиях и печалит нерюнгринцев, команда, тем не менее, отстояла честь своего района и вошла в тройку лучших. А уж нынче в отличной физической форме хоккеистов сомневаться не приходится. Тамара Игнатьева, Аял Амосов, Нерюнгри.